Почему после замены рулевых наконечников появился скрип и гул? Этот вопрос задал подписчик моего канала Юра Кузьмук. Вот он пишет. Добрый день. Подскажите, пожалуйста, в чем может быть проблема после замены рулевых наконечников? А именно, после развал-схождения появился металлический стук при повороте руля влево. Но я прокрутил руль вправо-влево, прошел гул и появился скрип. На СТО все разводят руками. Подскажите, пожалуйста, на некоторых рулевых наконечниках есть резиновый демпфер, который издает скрип. Это больше касается изношенных рулевых наконечников, но иногда, если деталь невысокого качества, также и новый рулевой наконечник может издавать данный скрип. Также причиной скрипа при повороте руля может быть неисправная рулевая рейка. Возможно, при замене рулевых наконечников он плохо выкручивался и могли стукать по рулевой тяге, чтобы открутить рулевой наконечник и повредить рулевую рейку. Как проверить, в чем причина, в рулевом наконечнике или в рулевой рейке? Я бы на время поставил бы старые рулевые наконечники, если вы их еще не выбросили, и проверил бы, поездил бы на них. Хотя бы какое-то расстояние бы проехал и посмотрел, пропадет ли скрип при движении автомобиля. Если старые рулевые наконечники вы выбросили, тогда придется купить новые рулевые наконечники, установить и таким методом исключения определить причины скрипов в автомобиле. Также перед данными манипуляциями необходимо осмотреть всю подвеску автомобиля на наличие разрыва сайлентблоков рычагов и износа шаровых опор подвески автомобиля. Друзья, я напомню, что на моем канале проходит конкурс, в котором вы можете выиграть $20. Ссылка на видео будет в описании. Вам необходимо подписаться на мой канал и ответить на вопрос конкурса. Приз конкурса $20. Напомню, что когда на моем канале Авторакурс будет 2000 подписчиков, приз конкурса составит $100. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока!